Меня зовут Куров Сергей, и я бы хотел сказать в защиту батюшки. Вот я никак не мог решить, кем мне стать, хотя мне еще далеко. Но я приехал вот к батюшке, сколько раз я уже езжу, и вот он, когда я первый раз приехал, он мне сказал, кем мне надо стать. И это правда. И хотел бы сказать, вот раньше хотя бы цари даже, они просили, чтобы спросить, как их спасти. Ходили к старцам, спрашивали о помощи, а сейчас у нас, наверное, вообще ничего не осталось. Я бы хотела сказать, чтобы... Вот вы думаете, что мы не правы, да? Тогда вот приедьте сами, посмотрите, и вот приезжайте, помогите, пожалуйста, батюшку, и не трогайте его, пожалуйста. Вот я сейчас хочу сказать, вот вы наверняка слышите то, что почему говорят плохое про батюшку, и вы наверняка в это верите, но, может, некоторые нет. А вот почему вы так думаете? Вот, к примеру, у меня болели родные, и отец Ионикий, он молился, и у меня он вылечил их. И вот если вы так думаете, что вот что вся Россия хочет от отца Ионикия, он и так старается, он хороший человек, он помогает мне встать на правильный путь, и я не понимаю, что вы от него хотите. Вот понимаю, что он хоть и болеет, но он все равно борется с этим, и он мне всегда помогал, и я не знаю, почему вы думаете про него плохое, но если вы слышите это, то тогда просто не верьте, и не трогайте отца Ионикия.